Украинские бандеровцы как кот Шрёдингера. Они как бы есть, но как бы их нет. Эксперты Берлинского международного проекта по борьбе с экстремизмом заявляют, что одна из главных угроз европейской безопасности – это право радикала организации Азов. Но в статье солидного немецкого издания Welt, посвященной этой проблеме, нет ни слова об украинских ультраправых националистах. Кто и зачем запретил журналистам публично говорить об Азове? Расследование Виталия Волкова. Это программа «Открытый эфир» на телеканале «Звезда», и мы продолжаем. Уж сколько лет мы говорим о том, что вот на Украине есть праворадикальные элементы, да, давайте скажем прямо, есть нацисты, современные неонацисты, и все это время абсолютно никакого внимания на это не обращала европейская общественность, западная общественность. И вдруг вот прозрели, но есть подвох. Берлинский международный проект по борьбе с экстремизмом по запросу правительства ФРГ подготовил отчет по проведенному исследованию права экстремистских организаций в Европе, их связи между собой и участие в терроризме. Интересно, что в нем есть отдельный параграф, где речь идет об украинском праворадикальном движении Азов и батальоне Азов. То есть они демона назвали по именем. Но на основе этого исследования известное немецкое издание написало статью. А там уже интересно. Виталий Волков ее прочел. Приглашаю в кресло главного героя. Давайте смотреть. Статья Welt начинается с прямой речи главы МВД ФРГ Хорста Зейхофера о том, что сейчас правый экстремизм представляет собой наибольшую угрозу для безопасности в ЕС. Цитируя отчет экспертов проекта по борьбе с экстремизмом, Welt сообщает читателям, что с 2014 года в Европе сформировалось направленное на насилие транснациональное движение с апокалиптической идеологией при отсутствии явных лидеров. При этом Welt не делает акцентов на том, почему именно 2014 год особо выделен в исследовании. А о том, что в этом отчете упоминается украинское движение Азов, в статье вообще нет ни одной строчки. То есть об одной из ключевых угроз, которая, по мнению экспертов проекта по борьбе с экстремизмом, появилась в Европе после госпереворота на Украине и в центре которой стоят праворадикалы из Азова, журналисты Welt просто решили умолчать. Так почему журналисты решили об Азове умолчать? Может, не знают? Ну, для начала я хотел бы Не сказать, сообразили. что я статью-то прочитал, но проанализировал я не ее, там нечего особенно анализировать, а сам доклад организации, которая, ну, я буду ее называть КЭП, контраэкстремистский проект. Ответ на ваш вопрос, на мой взгляд, очень простой. Они бы обязательно написали о параграфе 3 главы 2 о восточноевропейских правоэкстремистских организациях, если бы там не было на центральном месте Азова. Потому что там речь идет как бы и о российском, русском имперском движении, и об этом бы они написали обязательно. Но появление Азова на первой позиции там, так сказать, делает это им не очень удобным. Но все-таки гораздо интереснее, Алексей... Объясните, почему исследователям удобно заверстывать это пунктом 3 во второй параграф, а журналистам, которые пишут материал на основе этого исследования, неудобно. Это неинтересно. Это уже распространено. Мне непонятно, либо это запрет редактора, либо Нет. это личная симпатия запрещенному в России Это Азову. ломает в целом некий стереотип прессы, который существует в Германии, а вот роль фабрик мысли, как их называют, или вот таких проектов, она совершенно другая. Ну, то есть, получается, простите, Документ, что перебиваю, извините, да? Алексей, Да. документ, который опубликовала вот эта КЭП, это как карта, которую тот или иной политик держит в рукаве. И я объясню, почему это на самом деле важно. Там речь идет о том, что Азов, как движение, это единственная националистическая организация на Украине, которая выступает как интернационалистская, то есть на международном уровне. И предлагает она не больше, не меньше, а новую идеологию, которая оказалась достаточно успешной, как пишет этот КЭП. В чем успех этой идеологии? Это идеология так называемого интермериума, то есть межморья между Адриатикой, Черным морем А и чей это Балтикой. проект? И этот проект... он против либерального Запада и против России. Так вот, я посмотрел в 2016 году, без всякого упоминания об Азове и без Азова, в Киеве проходила большая конференция по поводу проекта так называемого Балто-Черноморского союза. Это то же самое, абсолютно один в один. Только оно уже не считается праворадикальным и так далее. Этот проект, как бы говорится о том, что он не против НАТО, наоборот, это в помощь НАТО, он в помощь ЕС.
появление в Германии от немецкого солидного, действительно, и достаточно, хотя не афишируемого института, где сидят в основном одни безопасники, если проанализировать, кто там работает, вот такого вот анализа, который появился сейчас, говорит о том, что Германия думает о том, что завтра Польша или другая страна в Европе скажут: мы хотим проект Балто-Черноморского союза. Тогда Германия вынет из кармана эту карту, или кто-то из немецких политиков скажет: вы знаете, что там в основе этого проекта сидит неонацистская организация «Азов». И в Германии эта история будет на время похоронена. Дмитрий, вы сказали, чей это проект? Ну, сами ответьте. Ну да, Интермариум это понятно. Это проект консорциума западных спецслужб. Я хочу рассказать о ситуации, которая у меня произошла в Киеве в 2013 году. Пожалуйста. Я разговаривал с одним сотрудником службы внешней разведки Украины на тот момент, он сейчас там не служит. И он говорил мне, что в 2013 году они встречались со спецслужбами Германии. Там сидели голубоглазые блондины, он прямо выделил этот акцент. И они сказали, что поскольку мужское население Германии полностью деморализовано, делается ставка на националистические элементы в Украине для того, чтобы использовать их как двигательную силу, для того, чтобы построить Интермариум. Дословно. А потом в 2014 году, зимой, в январе 2013 года, 2014 в Киеве, я был в некоторых палатках, где обсуждались германскими фондами и НКО все возможные схемы относительно устройства общин. И я посчитал, что вот здесь находится разведка БНД. Очень много вещей с Азовом связано, они находятся под колпаком немецкой разведки. Не только, там есть и американцы, там есть и англичане. Именно поэтому какой-то фонд говорит: да вот же ж они нацисты на Украине, а немецкая разведка говорит: стоять. Это наша территория, ни слова, ни гугу. Вот все Пожалуйста. просто, как, я не знаю, как хрен до копейки. История с Азовом, она абсолютно очевидна. История... Дмитрий, если БНД сказала нет... Дмитрий, Если давайте слушать как друг бы, друга. поддержка нацистов на Украине, она носила абсолютно, ну как сказать, рабочий момент. Нацисты были главным рабочим движением против России. Те, которые перестраивали Украину. И не замечать их было просто жизненно необходимо для того, чтобы создать вот этот пояс безопасности перед Россией. Сегодня нацисты набирают силу, им это очевидно. И их направление, кроме Востока, оно начинает, безусловно, бить векторами и на Запад. Потому что ищутся такие же люди там, начинает осуществляться поддержка. И вот доклад спецслужб, он там ведь главное интересно что? Что они предупреждают о том, что вот это может пойти не только на То есть Восток, украинский но и на нацизм может Запад. стать Это может общеевропейским стать, да, нацизмом? Что вот неконтролируемый и никем не подавляемый нацизм на Украине, который мы же поддерживали, может обернуться против но ведь, нас. Владислав, мы говорили на протяжении многих лет, что дестабилизированная Украина с нацистами в управлении этой Украины – это удар не только по кому нам. мы говорили? Это ведь- Европе? Алексей, Да. В том-то и дело. Мне Извините. кажется, что Европа изначально, во-первых, все знала, во-вторых, участвовала в Я хотел, зачинании этого. возвращаясь- Потому что мы помним, сейчас, Владислав, секундочку, мысль проведу, потому что это параллель надо Так, провести. так. Мы помним, как Маркива освободили в Италии? Маркив кто? Неонацист. У меня вывод только один. Я не знаю, каким способом Аваков это сделал, но точно в Европе есть неонацистское лобби, по стопам которого шагал Аваков, чтобы так линейно, механично абсолютно вынуть его из тюрьмы. Получается, что и Уэльту кто-то по щелчку пальцев сказал: про Азов ни в коем случае не писать. Это ни в коем случае сейчас не вы Вы редакционная знаете, политика. очень интересный момент Так. здесь. Как бы есть колбаса для внутреннего пользования, а есть для внешнего. То, что вы говорите, для Украины националистические, так сказать, группировки готовились и, так сказать, под колпаком, извините, различных спецслужб, это известно, проведено голландское исследование на эту тему, оно опубликовано даже. Виталий, нам нужно сделать небольшую паузу и прямо сразу продолжим. Неонацизм на экспорт. Британские репортеры выяснили, украинские экстремисты из движения Азов и харьковской террористической организации Misanthropic Division стали ядром международной координации ультраправых. Почему Европа, которая раньше категорически отрицала сам факт существования на Украине неонацистов, вдруг их заметила? И почему при этом бывший член другой радикальной организации «Правый сектор» утверждает, что националистов Украины спонсировали США и страны НАТО? Подробности только у нас. Это программа «Открытый эфир» на телеканале «Звезда», и мы продолжаем. Мы говорили о том, что проект по борьбе с экстремизмом в Германии назвал украинское праворадикальное движение «Азов» одной из главных угроз европейской безопасности. У нас сегодня в гостях Виталий Волков, он разбирался в этой теме. Вы говорили, я вас прервал, прошу.
Ну, что я хотел сказать, что вот было совершенно правильно сказано, что одно дело история украинская, а другое дело Азов как некое идеологическое движение, и в этом докладе, собственно, об этом и идет речь, которое достаточно успешно вышло на первые позиции в мировом, в западном праворадикальном экстремистском крыле, так называемом. То есть И это самые успешные нацисты в Европе. в докладе речь идет о том, что серьезную конкуренцию составляет вот этот РИД, то есть русское имперское движение. Там перечисляется, в каких странах кто более успешен, но речь идет о том, что Азов на сегодняшний день достаточно плотно и на английском языке, что отличает ситуацию от предыдущих лет, вышел на основные точки развития этого правого экстремистского крыла и распространяет идею консервативной реконкисты в Европе. Но ему не удалось рекрутировать праворадикалов в Восточной Европе. Вот во Франции, в Германии третий путь, так называемой организации, почти как Третий рейх. Это да. А в Восточной Европе нет. Виталий, вы сказали на английском языке, это не случайно. Интересно, что практически одновременно с Германией в Великобритании эксперты Центра противодействия цифровой ненависти выпустили доклад под названием «Hate Book» — «Книга ненависти», в котором эту организацию прямо называют неонацистской, то есть Азов. Но главное в этом докладе — это расследование экспорта экстремистских идей Азова на Запад. То, о чем вы говорите. Наш материал, давайте посмотрим. В книге «Ненависти» подробно рассказывается о международной координации неонацистов через социальную сеть Facebook. Как утверждают авторы, на Украине ядро этой кампании составляют батальон Азов и террористическая организация, созданная в Харькове Misanthropic Division. Цитата. «Обе группы пытаются экспортировать свою идеологию в западные страны, обрести там последователей и возможность подстрекать к насилию. Батальон Азов, неонацистское военизированное формирование, предлагает принимать и тренировать американских членов агрессивного движения Rise Above. Misanthropic Division, тесно связанная с Азовом, оказывала влияние на внутренних экстремистов в США и Великобритании, обвиненных в террористических преступлениях». Конец цитаты. Хейтбук особо акцентирует внимание на том, что украинские радикалы снабжают своих западных единомышленников нацистской символикой, литературой, делятся идеями. Авторы исследования выявили в общей сложности 61 праворадикальный аккаунт в соцсетях. Во главе этой пирамиды стоит Азов. Почку проведем. Да. Ну, то есть британцы немножечко стали волноваться, потому что до этого никаких же нацистов на Украине нет, а тут вдруг раз и появились. Я подумал, просто мысль. Раньше они не считали Азов угрозой для себя, а считали Азов угрозой и таким, да, вот тараном в сторону России. Теперь они начинают ощущать угрозу себе. Может быть, это изменит отношение к националистическим организациям, радикальным украинским? Может быть, Европа в какой-то момент скажет «цыц»? Владимир Николаевич. Может быть, знаете, все повторяется. Вот большие экономические кризисы – это как раз время правых и левых и так далее. Но в Украине они были созданы как идеология против России. Но кто управляет взрывом? Сложно управлять, но управляет. И вот они пошли в Европу. А разве в Европе этого не было? Когда лелеяли Гитлера, да, говорит, вот молодец, он сейчас пойдет против Советского Союза. Он перед этим развернулся, То пошел есть в вы Европу. хотите сказать, что современная мультикультурная Поэтому, Европа, она ждет вот этих заметьте, людей? все идеологи и те, кто исповедует эту идеологию, они не воюют в Донбассе. Они сидят в Киеве, пьют пиво, но говорят, давайте воюем. То есть, смотрю, все Они хотят... не воюют, они Александр, за идеологию воюют. я не случайно вспомнил Авакова, Чужими министра руками. внутренних дел Украины, Маркива, неонациста, освобожденного Аваковым в Италии. Вот они- Итак, запрещенный в России Азов, запрещенный в России правый сектор. Не знаю, насколько сегодня, но точно определенный, достаточно долгий период они были легитимны внутри Министерства внутренних дел Украины и получали бюджетные деньги на свои деяния на территории Донбасса. Получается, Полк. министр внутренних дел Украины курировал националистические батальоны, которые теперь представляют угрозу, по мнению германцев,
и по мнению Великобритании. Я бы не сказал только, что угроза, Николай. Я тут посмотрел бы на проблему несколько шире. Дело в том, что мы уже не раз рассматривали тот сценарий, когда, возможно, против исламизации Европы потребуются какие-то ударные батальоны. Запад никогда не проигрывает. Очень старая структура. На 500-600 лет старше нас, как минимум. И по этому поводу у него, знаете, как называется, win-win situation. И так побеждая, так побеждая. Не удастся, я расшифровываю, натравить против России, а я думаю, что не удастся, потому что никто не дурак и не пойдет воевать против нас. А тогда используем для того, чтобы покарать восставших, простите, мусульман в Западной Европе. Я имею в виду не мусульман, естественно, а исламистов. И в таком случае и Азов пригодится. Это кузница кадров для правых. И я заканчиваю на этом. Союз правых сил – это Железная гвардия Румынии. Это партия Бельгии, экстремистская во главе Ален Эскада, это Сивитес во Франции, и в том числе бывший национальный фронт Марин Ле Пен. Вполне под контролем властей. Их терпят. А мы помним, как И это не румынские случайно. неонацисты вырезали жителей Приднестровья в Именно. 1992 году. Пожалуйста. Я бы сказал, что это такой мировой международный бизнес-план. Якобы фашисты вот, или националистические вот, экстремистские вот, движения всего мира, объединяйтесь. Вот я бы сказал, что вот тот двигатель, который двигает вот этот терроризм вот в Европе, вот мандеровцы и так далее, как бы их ни называли, тот же самый проект, который вот вообще создал и игиловцы вот на Ближнем Востоке. То есть вот иногда вот эти инструменты исламизации, не знаю, как вы называли, вот Европу, вот они, это вот, конечно, вот неужели они не видят, что этот механизм может разрушить всю Европу в конце концов? Вот вопрос мой заключается в следующем. Я еще раз хочу дать понять, да, что я имею в виду. Я вижу, что нацисты тянутся к нацистам. Все ясно. Так всегда было, так всегда будет. Они разделяют эту идеологию. Они ее Одна последователи, кухня, одна адепты. кухня. Но я спрашиваю про таких людей, как... ну, пускай будет президент Франции, канцлер Германии, другие руководители разных просвещенных стран, где ну, традиционно мягкое и такое приветственное отношение, например, к ЛГБТ-сообществу или к людям другого цвета кожи. И тут вдруг вот это идет. Они что, будут молчать? Дело в том, что все эти нацисты, они же как черт из табакерки. Когда их нужно, их достали, дали им денег, дали То есть они политическую ручные? власть. Абсолютно. Когда они не нужны, их обратно куда-то там засовывают. Обратите внимание, мы только что обсуждали, как изменится политика США на Украине. Так и изменится. И этих нацистов создавали для чего? Чтобы с Россией Подождите. воевали. А они не тянут Давайте этот процесс. исходить из той Будут логики, новых что создавать. если бы сейчас была середина 20-го столетия, и кто-нибудь мне говорил, что Вопрос это не ручные... идеологии Секунду, вообще. секунду. И это ручные нацисты, и в любой момент мы их посадим на место, я бы еще как-то, вот знаете, может быть, если я услышал это впервые, поверил бы в это. Но когда у нас есть опыт Второй мировой войны, мы прекрасно понимаем, что в определенный момент нацисты могут выйти из-под контроля. И это должны понимать руководители Европейского Союза. Владислав, Есть один очень важный момент, который надо понимать. В том виде, в маргинальном, пока они были, они всех устраивали. Еще раз, Так. когда они были повернуты на восток, А они всех сейчас устраивали. они набирают силу. Сейчас они набирают силу, прежде всего, Так. в политическом секторе. Опасность, которую видит Запад, по крайней мере, Германия, Заберут в том, власть. в том, что они могут легитимно прийти к власти. Гитлер тоже легитимно это их пришел как к раз власти, напрягает, кстати, что потому самое. Коллеги, здесь идеи- проще все, намного проще. Есть две силы в Европе. Так. Это с 11 года арабская весна нагнала сюда исламистов. А исламисты, которые проводят операции слаживания, насилуя женщин в Кёльне Так. и в других городах, это проверка боевой слаженности, боевой силы, рассредоточенной по всем городам. Так. И хашимтачи, албанские, турецкие, это все вот там вот ячейки. Для того, чтобы сносить Европу, о чем сказал Обама в 2011 году, что будут новые страны и народы, нужна европейская война. С кем воевать? С гомосексуалистами Марселя? Нет. А мы вам из интермариума оставшееся славянское харизматичное население, не Это вот это инфицированное. харизматы? Вот это и будет две силы для будущей европейской войны, в результате которой будут снесены страны и народы, о чем сказал еще Обама. Пару слов по поводу доклада добавить? Да, такой проект есть. Если можно, вот я получил вчера от инсайдера из Берлина, который хорошо знаком с дивизионом мизантропов. Просто вот он прислал сообщение, кто это такие. Это реальные правые террористы. Они угорают по северному язычеству и геноциду. Об этом, кстати, в докладе ни слова не сказано, в докладе КЭП. И, кстати, что интересно, там не сказано, что Азов – это организация, которая состоит как бы на коште у Министерства внутренних дел Украины. И это серьезная, очень серьезная претензия к ним. По этому поводу мои коллеги в Берлине отправили им запрос. Будет ответ, я сообщу вам. Алексей, если все-таки
завтра европейцы, я имею в виду правительство, да, с их огромными средствами, возможностями, скажут, это угроза, они смогут раздавить этих нацистов? Но на самом деле количество вот этих праворадикальных группировок нацистских не такое большое, оно поддается действительно контролю. И поэтому их используют, например, в качестве силы, что в Драхнахостен не хватает у них ни мощи, ни людских ресурсов. Но вполне хватит для того, чтобы радикализировать тех исламских беженцев, которых очень много на территории Европейского Союза, для того, чтобы как раз образ белого человека, врага, стал у них притчей во языцах. И тогда получается следующее, что они радикализируют то количество мусульман, которые сейчас не стали толерантными в европейском обществе, развернут их, то есть озлобят. И вот эта вот сила, вы именно все-таки мусульманская рассматриваете сила это в военном радикального плане, это ислама, противостояние? ничего не имеющего с нормальным исламом, развернется в сторону Востока. Я понял. Я все-таки думаю, что вот моя позиция личная, да, ближе к вашей, Владислав. То есть здесь речь о политике. Когда и если эти люди вдруг войдут в политику и возьмут там верх, и когда они ее уже возьмут, да, когда они уже, допустим, его возьмут, вот это будет интересно. Алексей, Интересные по крайней мере, подробности в докладе, Да. извините, Николай, коротко, в докладе именно об этом речь и идет. Там совершенно ясно видно, их не волнует количество этих боевиков, их не волнует Политический вес. опасность Уважаемые именно коллеги, терроризма, их интересует Все идеология. высказывают свое мнение, я его тоже выскажу. Мы опасаемся того, что, на мой взгляд, уже произошло. Во власти Европы и Соединенных Штатов сидят люди, которые неонацизм используют как политический инструмент. Да. А стало быть, частично, а может быть и масштабно эти взгляды разделяют. Но только публично они об этом никогда Даже не хуже. скажут. Условный Белецкий никогда не займет трон. Но человек, который поддерживает Белецкого, может Коль, быть избран. даже хуже, они могут занять их места. То есть вот об этом. Я к тому, что человек, который публично заявляет о своем праворадикализме, никогда не займет трон. Но тот, кто в тени Не займет. этого правого радикализма, обязательно уже, возможно, занимает этот трон. Интересные подробности выясняются о еще одной радикальной организации Украины «Правый сектор», о том, как этот самый правый сектор создавался, рассказал бывший активист правого сектора Игорь Пирожок, ныне сидящий в российской тюрьме за экстремизм и вербовку сторонников. Вот послушайте. По словам Игоря Пирожка, правый сектор был создан службой безопасности Украины. Организация продолжает работать на спецслужбы против министра внутренних дел Украины Арсена Авакова, говорит заключенный в своем интервью. О том, кто есть кто в правом секторе, националист рассказывает следующее. Дмитрий Ярош – это же кум Валентина Наливайченко, бывшего главы СБУ при президенте Викторе Ющенко, крестный отец его детей. Наливайченко создал организацию «Трезуб» и создал Яроша. Это маленькая маргинальная организация с хорошей крышей и эксклюзивной информацией. На вопрос о том, кто финансировал правый сектор, Пирожок отвечает: вездесущие американцы и НАТО, но хватало и представителей местного бизнеса. Ну, то есть вот, да, пожалуйста, Александр. Я просто хотел сказать, то, что развивая мысль Алексея, я бы не сказал, что требуется большая ударная сила для того, чтобы справиться с толпой. Потому что один подготовленный боец стоит 10-15 человек как минимум. Меня простите, я говорю вполне Это профессионально. правда, да. И в этой связи я не думаю, чтобы когда-либо Запад пустил политически нацистов на верх пирамиды. Греция тому пример, когда в Греции стала побеждать нацистская ультраправая партия, то фактически были спровоцированные действия, и их убрали от власти, фактически посадили верхушку в тюрьму. И Австрия в данном случае тоже более-менее замирилась, несмотря на то, что там были ультраправые То есть тенденции. это будет только инструмент. И в Германии. Только инструмент. Да, И не абсолютно более. верно. Смотри, Но в Дмитрий, случае необходимости используют. Дмитрий, здесь, Только инструмент. Дмитрий, здесь прозвучала мысль, что Запад выращивал неонацистов Украины для того, чтобы обернуть их против России. Я согласен с этой мыслью, но отчасти. Потому что вот семилетняя история выплеска их наружу доказала, что в первую очередь это та малая сила с огромной мощью, которая призвана задушить голос здравомыслия внутри самой Украины. Может быть, Европа сейчас этого боится, потому что пока, например, есть немцы, которые говорят правду открыто, а на Украине уже таких людей нет, им просто завернули все возможные пути. Это не просто та сила, которая может задушить голос какого-то разума там, да, и заодно, так сказать, противостоять России. Это единственная сила, которая может этим заниматься. Вы вспомните, да, опять же, мы возвращаемся к урокам Второй мировой войны, как они поддерживали нацистскую Германию для нападения на Советский Союз. Они Франция, закрывали глаза на все. Великобритания, Да, тогда еще не знали про концлагеря, всего это не было еще известно. Но они были готовы поддержать кого угодно, кто нападет на Советский Союз. То же самое здесь.
У них нет просто другого материала на Украине, который мог бы сделать вот то, что они сделали. Кто? Либералы? Нет, либералы на это не способны. Именно нацисты были основной движущей силой Майдана, и они и будут. С другой стороны, чему мы удивляемся? Мы же прекрасно знаем о поддержке того же самого Талибана во времена конфликта в Афганистане со стороны Соединенных Штатов Америки. Мы прекрасно знаем, что из Талибана выросла Аль-Каида. Мы знаем, что из Аль-Каиды, все это запрещено, выросло Исламское государство, тоже запрещенная организация. То есть они уже на эти грабли наступали. Можно их использовать где угодно. Да? Да, я скажу следующее. Смотрите, сейчас очень интересная поднимается информационная составляющая, которая говорит следующее, что Россия всегда работала на Запад и откусывала у исламского мира куски пожирнее. Есть такие мысли, которые, кстати, выражают российские журналисты. И вот смотрите, Журналисты какая ли связь. Правые радикалы в Европе начинают прессовать мусульманских беженцев там, и так далее, они попадают, конечно, в руки своих идеологов, имамов, которые говорят, что Запад – это зло. Они справляются с Западом, потом и говорят, а на самом деле еще на Запад работала Россия. И вся вот эта вот масса радикализованная, которая съела Запад, двинется на восток. Не только в Западной Европе, но еще и с Южного подбрюшья, где там же также обрабатывают. Это, кстати, методички, по которым обрабатывали, это методички 19 века британской разведки, которые называли, что все беды мусульманского мира исходит от России. Поэтому против нас воевали в Средней Азии, против нас воевала Турция и так далее. То есть те же самые методички, но другие методы. Аплодисменты Виталий Волков.